Друзья, всем привет, всем доброе утро. Спустя год я вернулся на тот самый пруд, где злые рыбины у меня вытаскивали удочки. Вот здесь вот будет видео, если хотите посмотреть, это было довольно эпично. Ну вот прошел год, я вернулся сюда проверить, как этот водоем живет. Поскольку очень много травы и по берегу все заняты места, мне пришлось накачать лодку и выехать на лодке. Поэтому сегодня будет херабуна с лодки. Для меня это всегда эксперимент. Я не очень это практикую часто. Тем интереснее. Разнообразие — это всегда хорошо. Ну все, давайте пробовать. Поехали. Так, друзья, сегодня я буду пытаться ловить на Xinmu 339 модель, 4,8 метра, 19-шка. Оснастка у меня будет корейская, потому что на лодке все неустойчиво, тут о классике даже речи быть не может. Все движется постоянно вправо-влево. Я хоть и на двух якорях стою, но лодка есть лодка. Если не подвязываться к кустам, а стоять на якорях, то все равно тяжеловато добиться устойчивого положения. Значит, вот будет такая вот у нас система: основной груз, быстросъем, отрезок лески, подпасок и моллюски на коротких поводках. Ловить будем сегодня на моллюсков. Я сделал вечером, ночью они простояли в холодильнике и полностью готовы, настоявшиеся, так скажем. Поскольку пытаемся поймать карпа, будем ловить на карповую насадку. Красота сегодня, конечно. Туманное утро такое. Туман над водой стелется. Просто идиллия. Надо бахнуть кофейца. Друзья, кто что-то кушает, пьет чаек, кофеек. Приятного аппетита, мое почтение. Ну что, тишина пока полная. Ни намека на рыбу. Слушайте, я неплохо надел на себя вот эту сетку Павловского. Вот она. И мошкара не так жрет. Прям практически не садится даже на меня. Вокруг летает, но не садится. Неплохо, неплохо. Весьма неплохо. Ё-моё. Вот и он. Вот и он. Хе-хе-хе. Наконец-то. Красота, красота. Где ты тут? Вот он, блинчик. Дома. Вот такой вот малышок. Ну, я уже писал на форуме на Русфишинге, что вот эта вот 19-шка 339 модели, на карпе она проваливается. Потому что даже вот такой вот небольшой карпенок, сколько там, грамм 600, наверное, 700, он ее загибает в кольцо. Это не карповая удочка точно. Мягкая, довольно мягкая. Надо искать что-то твердое, 5H, 6H. Но по карасю она хороша. Особенно в таких вот местах, где нужно немного пофорсировать его вываживание, там, кувшинки или что-то такое. Ну вот это ее стихия. Я вот люблю этот момент, когда происходит переход от полной тишины, от отсутствия рыбы на точке, до момента, когда она стабильно начинает клевать именно в этом месте. Когда происходит насыщение активного пространства подводного привлекательными для рыбы ароматами, запахами, вкусами, и она на этом месте начинает копошиться. Ну, встает на точку, как мы это называем. Тогда приходит какое-то удовлетворение от того, что ты все сделал правильно и правильными своими действиями смог добиться постановки рыбы в нужное место. Кайф.
Видите, пузыри пошли недалеко от поплавка. Значит, там карп роет, что-то там ищет. А вот что он нашел. Угу, поехал, да? Ух ты, ё-моё! Как вам сброс с лодки? Ёлки-палки, нифига себе. Неплохо давит-то. Обалдеть. Это кто там такой? Удочка полукругом. Иди сюда. О, какой красотун. Красота. В ловле карпа самое кайфовое — это его первый рывок. Это, конечно, просто удар током. Та-дам! И пошел своим делом. Угу. Сидит. Хе-хе-хе. На подъем. Ну, конечно, этой удочкой довольно непросто управлять карпом. Можно, но не просто. Ну, кто там? Уже покажись. Карпик, но небольшой. Вот. Есть. Просто красота. Какова красота. Ну что, моллюски, как всегда, отрабатывают на отличненько. Просто на отличненько. Чистые моллюски без добавления каких-то сторонних составов. Чистые моллюски с глютеном. Причем глютена немного. Процентов, наверное, 5 от общего объема. Ну, что это за непонятно что? Там он, свист, как я люблю этот свист. Да, рыбка-то конкретно стала на точку. Конкретно встала на точку. Карпик небольшой. Иди сюда. Вообще мелкий. Но красивый, блин. Друзья, ну вот она такая презентация нехитрая. Нехитрая, но рабочая. Красотища. Настоящая летняя рыбалка. И Волга еще поет. Она уже допевает последние песни. И в августе уже отчаливает на зимовку. И лично для меня это означает, что уже время поворачивает к осени. Но пока она поет, это еще настоящее лето.
Смотрите сразу. Ах, сход. Смотрите. Засвистело. Иди сюда. Красавец. Вот и он. Ё-моё. Чуть было не сбросил. Неуступчивый попался какой-то. Но дома. Бабай. Вот это да. Есть. Есть. Отлично. Вот такой гавричек. Очередной. Так, моллюски-то у меня заканчиваются. Заново разводить моллюсков я не буду. Мне это уже не интересно. И я уже понял, что моллюски здесь уважают и ценят. Поэтому сейчас что-нибудь другое замешаем. Так, друзья, у меня вот есть прикормка. Это Дунаев. Дунаев, по-моему, называется он подсолнечный жмых. Довольно недорогая. Я еще ее в том году покупал. И хочу попробовать половить вот на эти семечки. Карп обычно любит вкус семечек и жмыха. У нее крупная фракция. Такая, с кусочками семечек. Немножко глютен. Семечки и глютен. Все. И сейчас просто добавляю воды. Размешиваю, смотрю, как себя ведет она. Много воды, мало. Пока маловато воды. Добавляем еще чуть-чуть. И вот таким образом добиваемся нужной ее консистенции, состояния, увлажненности. Так, чтобы она хорошо лепилась, не была пересушенная и переувлажненная. Даже если перебрали с водой, переживать не надо, всегда можно досыпать сухой смеси, она заберет лишнюю влагу, и можно будет работать нормально со смесью. Ё-моё!
Что такой бешеный? Что такой бешеный? Тузевич. Тузенбах. На подъем. На подъем. Под лодкой шарится. Хорошенький. Ничего такой. Зеркашек. Ну что могу сказать, моллюски сегодня отработали просто великолепно. Просто великолепно. Кстати, ссылки на моллюски, на элементы оснастки, на удочку, все будет в описании к видео. Можете, если интересно, пройти, посмотреть по ссылочкам. Специально для вас собираю, чтобы вам ничего не искать. Все то, чем пользуюсь я сам, все проверенное, все рабочее. Засвистел. Тут забрать тогда. Не переводить на ту сторону. Все, дома. Я обычно через правый борт вытаскиваю. Тоже пошел в эту сторону. Что-то их налево потянуло сегодня. К концу рыбалки. Небольшой. Уже он травы цепанул. Вот такой гавричек. Калиброванные все как один сегодня. Ну, плюс-минус там грамм 100. Но зато это первый карп, который клюнул на Дунаева, на семечки. Это значит, что семечки тоже работают. Работают. Топит. Буйный.
Буйный любитель Дунаева. Да погоди ты. Все. Ё-моё, пришлось сбрасывать. Красиво. Просто как втопил. Есть кругляш. Я уже даже не знаю, как это комментировать. Что тут комментировать-то, в принципе. Клюют, клюют. Готово. На подъем. Да. Офигеть. Это что за паровоз прет? Блин. Фу, вот это он дал газу. Вот это дал газу. Вон какой. Это, по-моему, самый крупный сегодня. Хотя, может, и нет. Друзья, ну все, заканчиваю эту необычную для меня рыбалку. Херабунили сегодня с лодки. Ну, вы сами все видели. Пришел на точку, абсолютно рандомное место, покормил ее где-то полчасика, и начались поклевочки одна за одной практически. Наверное, штук 20 карпов я поймал, не знаю, сейчас покажу улов, посчитаю. Офигеть! 10, 11, 12, 13, 14, 19, 20, 21. И еще одного я отпустил в самом начале, того 22. Шикарно отработали моллюски. Дунаев подсолнечный жмых отработал чуть хуже. Но пару-тройку карпиков я на него тоже достал. Карп весь калиброванный, до килограмма. Ну, жару давал, поэтому я кайфанул по полной. Надеюсь, вам тоже понравилось. Всем пока, всем добра.